Спускаться или не спускаться? Поэтому адресу проживает мало того, что двое малолетних детей. Я это слышал, да, вот. понятно. И еще э, женщина, которая находится в декретном отпуске. Документы на выселение ее есть. На сегодняшний день действует мораторий. На каком основании будет Мораторий нощен. на На э, будки по валютным кредитам. Мы вам не мораторию Пожалуйста. Там вказано, що мораторій на... Стягнення. на стягнення майна. Не майно? Рішення не майнового характеру. Ну, тому, будь ласка, Вибачте, ваші якісь питання стягнення. ви можете ви... ви. Відкрите, будь ласка, закон, відкрите, відкрите пояснювальну записку депутатів до цього закону. Гляньте, що виселення це одна із стадій. Це ви можете до... Вести в судовому порядку судовому порядку. І ми вам також повідомили, що 12 годин відбудеться з цього приводу слухань. Тому, будь ласка, можете спорту, оскільки, оскільки вирішується те саме питання, В 12 годин буде суд вирішувати питання про застосування Возна... мораторії заважаєте проведення виконавських дій. Я не заважаю. Я вам повідомляю, що так робити не можна. Ми вам написали заяву, щоб ви перенесли Робити не можна до... виконувати судові рішення, до... які міг. набрали законної сили. У даному випадку закон про мораторій є перешкодою виконання цього рішення. Я ще раз вас попереджаю державна виконавча дан... служба відкрити двері, будь ласка. В Квартирі проживає крім тих осіб, що ви висилаєте інші особи. Доброго ранку. А чим я добрий? Вам ну, добре? Деснянський відділ Державної виконавчої служби. Мене звук Люгенко Дмитро Юрійович. Угу. Як вас вже попереджали, зараз буде проводитися примусове виселення буржука. Ви мені предоставили щодо Ви не буду мені з дитя? Ми в дитя, Ви Ми в дитя Ви температура 38. восім. Буде мені йти я на вулицю концепора. Ви чуєте, О, що там... ну... уряди температура? Я вас хати не пущу. Буде ласка... рішення у нас 12 годин. Відбудеться судове засідання. Ви розумієте, що необхідно почекати. Мі... Міліція тут для забезпечення охорони правопорядку. Вона зараз а не фізичні... мені про Звичай, якесь фізичне Ми... застосування. Ми Ви що? Документ... Я зараз.

а пожалуйста. Не вы не мешайте пройти. Раз раз Пропустите. Раз еще раз объясняю. Ты, а вы, вы мне мешаете Я еще, еще раз тебе объясняю. Еще раз вы толкнешь, и ты пожалеешь. Пропустите меня. Вы, вы меня вы видите, вы Я хочу пройти. Мне вы Я не мешаю никому. Я точно так же не могу пройти. Представьтесь, пожалуйста, кто вы такой, почему вы мне мешаете пройти. Вы не вы Ну, представьтесь, моя фамилия Засименко. Представьтесь, как вас зовут. Я гражданин Украина. Вы меня змушуете до проведения тех если вы толкаетесь, молодой применяете человек. физическую меня силу, есть я еще раз объясняю. Вы можете это И будет объяснить. как гражданин Украины, я имею право защищаться от вы ваших неправомерных действий. То, человек. что вы ноги я оттоптали я вас... мне. И Пожжу. ударили уже меня по печени. Очень хорошо. Сейчас поеду в больницу. Представитель милиции, я прошу, чтобы вы сюда подошли. Вы по порядку как раз не знает. Вы вообще тут не заходите с ним законно С вашей доверенностью разговорю зарплату. Я представитель банка. У меня есть доверенность. Я представляю официальные интересы банка, приватбанка. меня пригласили в квартиру, я хочу зайти. Вы мне не Пропустите, пожалуйста, че... пропустите исполнителя. Прочесть а мне... исполнитель? это пресса. А это о ну чем здесь? я простите, я уже... меня... меня впустили в квартиру. Я хочу а зайти. Можно я подозреваю? Вместе с исполнителем? Нет, ребята, подождите. И меня нет, пропустили. Том, что... Заходят все вместе. Уважаемые, нет. у вас нету да. больше полномочий, чем у нас. Понятно? Девушка, пожалуйста, вы можете обратить Делайте. на меня внимание? Девушка. Девушка, Девушка. Девушка, Девушка на службе, уже... она не обращает Пусть внимания вас... на мужчину. Кто вы? вы представились. Приедете в банк, мы представимся вам ближе, можете поснимать даже. Представьте, Представитель Бурдунович, пропустите, пройдите, пожалуйста. Добрый Доброго дня. Меня зовут Сергей Засименко, я представитель грамматики Карбачи. Очень приятно. Сейчас вот документы. Прибор Александр Сергеевич, инспектор по службы. Вот мои документы. Все, да, спасибо, спасибо большое. Смотрите, я хочу сейчас, меня пригласили в квартиру, я хочу зайти в снимать. Меня не пускают люди, они не представляются. Я просто хочу пройти. Я ничего я не хочу. Государственный исполнитель видеосъемки не заказывает. Да. Простите, у меня Я, а, я, я да. пришел поснимать. Да, да, процесс. По милиции, смотрите, не пускают. Я только понятый, меня не пропускают. Это вообще человек непонятно спорт. Пропустите, пожалуйста, не пропустите. Нет, вы простите, я хочу сейчас. Нет, меня впереди руки от меня. Руки уберите, я вам еще Не переживайте. Мы сами Стойте, пускай заполнительная служба. Я, нас, я вот мне надо не надо делать разговор. Не надо. Вы снимаете. Вы снимаете. Мне Пусть надо снимать. Мне перест... мне мешают работать, я вас прошу. Да вы тоже оказались. мешаете тут всем работать. Хочу, И милиции. никто не, мешает. Я хочу. посмотрите, сколько людей на квадратном метре. Я не хочу половина выйдите отсюда. пожалуйста! пожалуйста. Кто должен выйти? Покиньте, пожалуйста. Выйдите, пожалуйста. Не к маме, быстрее. Да. Не разогрей, пожалуйста. Там 12. Я вам уже как юрист тоже, окончивший два высших заведения, я вам... Скажите, когда вы сейчас отправитесь? Угу. Думаю, куда Подруга, куда она ищет. Объясняй, пожалуйста, как вы Ну, я хочу комментарий у вас получить. Можете дать Ну, хоть представиться можете? А вы можете представиться? Нет, я, ну, я не забиваю. хочу с вами знакомиться. Фермер Селенко Михаил. Он проживает в городище. Взял кредит. сокруха подписала ипотеку пошла поручителем. Фермер, естественно, грошей не выплачивает. Это все началось в 2007 году. Фермер он, он не выплачивал ни раз. Она любит выпить. Фермер ей дал грошей. Она на это повелась. По съемных квартирах дорого ходить. А жить где? Дитя пропишу, где я. Бороться с нашими законами, я так понимаю, уже бессмысленно, блин. Обращаться, искать деньги, как-то искать жилье, Нет Нету ни денег, ни жилья. Работаю сварщиком, зарабатываю немного немножко больше минимальной зарплаты. Поэтому денег на съем жилья нету. Не знаю, ситуация безвыходная. Единственное, помогут пока друзья временно, а что делать дальше, не знаю. На сегодняшний день ситуация состоит в следующем. Есть решение суда, согласно которого люди, которые здесь проживают, должны выселиться. Решение суда было принято 25 -го апреля 2014 года. Но сама по себе квартира, это закладывалась в залог по кредиту, который брал посторонний человек, то есть Селенко Михаил Михайлович. Квартира не покупалась за кредитные денежные средства. Собственник квартиры выступила просто имущественным поручителем по данной квартире. И кредит, который брался в обеспечение этой квартиры, это валютный кредит, брался в долларах. В связи с чем 3 числа июня 2014 года Верховная Рада приняла закон, о наложении моратория на взыскание с имущества и продажу, запретила продажу и любое взыскание имущества, которое было передано как в залог, так и в обеспечение по валютным кредитам. Закон вступил в силу 7 июня 2014 года. Из этого следует, что любые действия, в том числе и выселения, они есть неправомерными, поскольку мораторий запретил проводить какие-либо взыскания. В связи с этой ситуацией люди попадают на улицу, Лицо, попадают дети на улицу и именно одной из целей принятия этого моратория было решение этой социальной проблемы но при этом при всем мы уведомили исполнительную службу об этой проблеме, которая, поскольку принят закон выселения невозможно, написали все необходимые заявления с просьбой и отложить. Подали в свою, также подали заявление в суд об отсрочке относительно моратория. Просили мы исполнительную службу представителей банка подождать судебное заседание. Они категорически отказались. Казались в категорической форме ждать судебного решения, невзирая на то, что между мероприятием выселения и судебным заседанием всего три часа.